Я готовился к этому дню несколько месяцев. Мы с Ингой прожили вместе 10 лет. Целая жизнь. Были взлеты, падения, рождение дочери, долгие молчания, короткие ссоры и редкие, но искренние моменты, когда казалось, все будет хорошо. Но последние 2 года мы стали чужими. Не врагами, нет. Просто соседями. Мы жили в одной квартире, делили быт, воспитывали Леру. Но между нами будто плотное стеклянное расстояние. Ни шагу ближе, ни одного. А помнишь, как раньше, 10 лет? Красивая цифра. Юбилей. Я знал, что у нее нет времени готовить, думать о подарках. Инга работала бухгалтером, приходила домой выжатая. А я с 8 до 8 в офисе, потом в машине, потом ужин, новости, сон. Мы жили рядом, но не вместе. Я хотел это изменить. Я заказал столик в ресторане, где мы были на первом свидании. Забронировал номер в бутик-отеле. Не пафосный, а уютный, с видом на парк. Попросил маму посидеть с Лерой. Купил золотую подвеску с гравировкой «Ты — мое всегда». Собрал фотоальбом от свадьбы, роддома, поездок до недавнего Лериного утренника. Подписал каждое фото. Вклеил записки. «Здесь ты смеялась так, как больше никогда». Или «Тут я понял, что не хочу никого, кроме тебя». Это был мой спасательный круг, брошенный в сторону нашего тонущего брака. На завтрак я накрыл стол. Даже блины сам испек. Поставил цветы. Подарил ей коробочку. Она удивилась. Улыбнулась, поцеловала в щеку. «Ты подготовился?» — сказала она. «Сегодня все только начинается», — ответил я. Мы отвезли Леру к маме. Инга была тиха, без макияжа. Усталая, но красивая, так, как я всегда ее любил. Без лишнего. «А мы куда?» — спросила она, когда я повернул не домой. «Увидишь?» Когда подъехали к ресторану, она резко втянула воздух. «Мы здесь были тогда. Помнишь?» «Конечно». Все шло идеально. Вино, мягкий свет, музыка. Она даже смеялась. Ее глаза оживали. Я чувствовал. Внутри у нас что-то еще есть. После ужина — отель. Там нас ждал сюрприз. Альбом. Она листала, молчала. Иногда смахивала слезу. «Ты сохранил все это?» «Всегда хранил. Даже когда было тяжело. Особенно тогда». Она закрыла альбом. Посмотрела на меня. Я тоже кое-что подготовила. Но не подарок. Письмо. Я удивился. «Прямо сейчас?» «Да». Она достала конверт, дала мне. «Прочитай. Один. В соседней комнате. Потом вернись». Я взял. Пошел. Сердце колотилось. Письмо было на 3 страницы. Чистый, четкий почерк. Без исправлений. Я тоже вспоминала наш первый вечер. И первые годы. Ты всегда был тем, кто старается. А я — тем, кто отдаляется. За эти годы я изменилась. Устала. Закрылась. Иногда мне кажется, что ты все еще любишь меня. А я не уверена, что все еще люблю себя рядом с тобой. Я не изменяла, не влюблялась в другого. Но я часто представляла, как живу одна, просто чтобы дышать. Иногда ты рядом, но тебя как будто нет. Ты в телефоне, в работе, в новостях. А я в мыслях, в детских хлопотах, в одиночестве. Мы соседи, мы родители. Но я хочу, чтобы ты знал. Сегодня, когда ты достал альбом, я вспомнила, как смеялась тогда, как ты смотрел на меня.
как будто я — весь твой мир. Я хочу попробовать снова, не ради годовщины, ради нас. Но мне нужно, чтобы ты вернулся по-настоящему, без брони. Я не уйду, но и не притворюсь. Мы на грани, и если прыгать, то только вдвоем. Я дочитал. Долго сидел в тишине. Боль, шок, но и шанс. Вернулся в комнату. Она сидела, опустив голову. Я встал на колени. Взял ее руки. «Я слышу тебя. И я с тобой. Без брони, без фальши». Инга заплакала. Потом сказала: «Тогда давай возвращаться. Шаг за шагом. Не в прошлое, в лучшее». И я понял. Мы не потеряны. Мы просто заблудились. Утро после нашей ночи в отеле было другим. Не как раньше, но и не как до того. Мы молчали, но теперь это молчание было о чем-то общем, а не как прежде, отчужденное. Я готовил кофе, Инга заворачивалась в одеяло, листала меню завтрака. Мы не обсуждали письмо, не обсуждали будущее. Просто были, вместе. Когда мы вернулись домой, нас ждала Лера. С порога она бросилась к Инге, как будто не видела ее месяц. «Мам! Мам!» «А бабушка сказала, что ты принцесса, а папа твой рыцарь. Это правда?» Инга улыбнулась. «Наверное, в этом что-то есть». Я подошел, обнял их обеих. Внутри тепло, будто в груди зажгли фонарик. Но уже вечером я заметил странность. Лера сидела с планшетом в своей комнате. Я подошел. «Уроки сделала?» «Да». «Что читаешь?» «Просто комиксы. Можно я посмотрю?» Она резко закрыла планшет. «Нет, это мое». Я удивился. Обычно она делилась. «Что-то случилось?» «Нет». Я вышел. Но что-то засело внутри. На следующий день Инга пошла в душ, а Лера осталась со мной. Я решил попробовать еще раз. «Ты злишься на меня?» Она молчала. «Или на маму? Я просто не понимаю, почему вы вдруг такие другие». «Какие другие?» Она надулась. «Ну, раньше вы были просто обычные, уставшие, скучные. А теперь улыбаетесь, шепчетесь. А мне никто ничего не говорит». Я замер. Для нас это был возврат к жизни, а для нее — нарушение привычного порядка. «Прости, что мы тебя не вовлекли. Мы просто пытаемся снова стать семьей». «А что, раньше мы не были семьей?» Этот вопрос врезался мне в сердце. Я не знал, как ответить. Вечером я рассказал Инге. Она расстроилась. Я не подумала, для Леры мы как основа. Если основа трясется, даже в лучшую сторону, ей страшно. Мы решили поговорить с дочкой вместе. «Лер», — начал я, — «ты права, мы правда стали другими. Потому что вспомнили, как важно быть не только родителями, но и влюбленными». Инга взяла ее руку. «Но это не значит, что мы забыли про тебя. Мы просто лечим то, что сломалось, чтобы всем троим стало лучше». Лера задумалась. Потом буркнула: «Можно мне тогда с вами гулять, чтобы я тоже лечилась?» Мы рассмеялись. Это был первый настоящий семейный смех за долгое время. На выходных мы пошли в парк втроем, без телефонов. Лера каталась на качелях, мы сидели на лавке. Инга взяла меня за руку. Я не ожидала, что ребенок так остро почувствует. Я думала, мы для нее просто мама и папа, а для нее мы — весь мир, даже в плохом состоянии. Значит, мы должны стать лучшей версией ради нее и ради себя. Но путь назад оказался не таким простым. Через неделю я пришел с работы и увидел Ингу, рыдающую на кухне. Вокруг
Грязные тарелки, открытая бутылка вина, пустой взгляд. Что случилось? Я думала, что могу просто захотеть, и все наладится. Но я по-прежнему чувствую себя пустой. Почему? Она опустила глаза. Потому что я не знаю, кто я теперь. Раньше жена, мать, бухгалтер. А теперь будто старая кожа слезла, а новая еще не появилась. Я присел рядом. А может, это и есть начало? Когда больно, но честно. Когда мы оба как будто после пожара строим заново. Страшно. Что, если ничего не получится? Тогда мы снова упадем, но вдвоем, и снова встанем. Этой ночью мы просто лежали рядом, без секса, без слов, просто дышали синхронно. Это был новый вид близости. Без телесного, но с полной душевной обнаженностью. Наутро я проснулся раньше. Приготовил завтрак. Подошел к ней и сказал: «Давай не ждать годовщин. Давай каждый день будет маленьким возвращением друг к другу». Она посмотрела на меня, без слез, но с легкой улыбкой, которой не было давно. «Давай». И я понял. Мы еще в пути, но не на обочине. Прошла неделя после нашего нового начала. Мы старались. Утро начиналось с поцелуя, пусть и короткого. Днем пару сообщений. «Как ты?» или «Держись». Вечером совместный ужин без телефонов. Мы с Ингой будто снова учились быть вместе и не терять себя. Лера заметно оживилась. То рисовала нас втроем, то приносила из школы всякие семейные анкеты, чтобы мы заполняли. Любимое блюдо папы, мамин цвет глаз, мои страхи. Мы смеялись, спорили, дурачились, словно вернулась атмосфера живого дома, а не места, где просто ночуют. В один из вечеров, когда Инга принимала душ, я решил прибраться в комнате. На тумбочке завибрировал ее телефон. Звонок. Номер не сохранен. Просто +7 9. Я уже хотел уйти. Вдруг повторяется. На экране высветилось имя. Игорь, юрфак. Я знал это имя. Один из ее однокурсников. Когда-то тот, с кем она почти ушла. Это было до Леры. Инга честно рассказала о нем в первые годы брака. Сказала, что это давно в прошлом. И я поверил. Но теперь звонок. Вечером. Неудобное время. Что он мог ей хотеть? Я ничего не сказал. Телефон замолчал. Инга вышла из душа, вытерла волосы полотенцем. Я наблюдал. «Все хорошо?» — спросила она, почувствовав мой взгляд. «Да, устал немного». Она подошла, обняла. «Я тоже. Но у нас получается, правда?» Я кивнул. «Получается». Но внутри уже жужжала неуверенность. На следующий день, когда Инга вышла на работу, я не удержался. Зашел в ее кабинет. Открыл ноутбук. Почта была закрыта. Мессенджер тоже. Никаких следов. Я чувствовал себя мелочным, но не мог остановиться. Вечером она снова получила сообщение. Я услышал вибрацию и не выдержал. «Кто тебе пишет в это время?» Она замерла. «Ты про кого?» «Я видел. Игорь. Юрфак. Ты не хочешь объяснить?» Инга медленно опустилась на край дивана. Глаза, как у человека, который устал защищаться. Он написал пару дней назад. Сказал, что в городе. Случайно увидел наш старый снимок. Решил узнать, как я. Я не отвечала. «Почему ты не сказала?» «Потому что знала, как ты отреагируешь». Так вот, я и реагирую. Не злость меня пугает, а то, что ты снова отдалишься, перестанешь верить. Я сел рядом. Ты хочешь с ним встретиться? Нет. Я не знаю. Он был частью моей жизни, но не ее смыслом.
Ты — смысл. Я посмотрел на нее. Внутри боролись гордость и страх. Тогда покажи мне сообщение. Инга встала. Принесла телефон, открыла чат. «Привет. Не виделись 100 лет. Я в городе на пару дней. Было бы здорово выпить кофе. Просто поговорить. Без намеков. Если тебе ок, дай знать». Ни ответа, ни других сообщений. Все. Все. Я вздохнул. Вернул телефон. Прости, что не доверился сразу. Прости, что не сказала. Я испугалась, что прошлое все испортит. После этого мы долго лежали в тишине. Просто рядом. Сердца стучали несинхронно, но честно. «Я не уйду к нему», — вдруг сказала она. «Я знаю. Я тоже боюсь тебя потерять. Просто иногда забываю, как сказать это прямо». Я обнял ее. Крепко. Как будто это могло стереть страх. На следующий день мы пошли в кафе. Вдвоем. Без повода. Просто потому, что не хотели терять друг друга снова. Инга заказала капучино. Я — фильтр. Мы сидели у окна. Мимо проходили пары. Семьи, дети, жизнь. Она посмотрела на меня. Спасибо, что выдержал. Я учусь. Я тоже. И мы снова стали двумя людьми, которые выбрали быть вместе не потому, что обязаны, а потому, что хотят. А может, поедем на море? Инга задала этот вопрос между делом, пока мы сидели на кухне и ужинали. Я почти подавился макаронами. Серьезно? Ну да. Отпуск у нас совпадает. Лера свободна. А у меня голова кругом от отчетов. Я замер. Последний раз мы ездили всей семьей куда-то лет 5 назад. Тогда я больше сидел в телефоне, а Инга — в книгах. Лера бегала одна. Мы тогда вернулись уставшие и раздраженные. «Давай», — сказал я. Инга подняла брови. «Просто давай? Без «а как же дела» или «дорого»? Давай. Нам это нужно». Мы выбрали скромный отель в Геленджике. Не Турция, не пятизвездочный рай, но рядом с морем, зеленью, детской площадкой и кофейней. По дороге Лера рассказывала истории. Мы слушали, не перебивая. Смех в салоне звучал живо. Инга положила ладонь мне на колено. «Спасибо, что не отмахнулся. Я боялась, что ты скажешь «не до этого». А раньше я бы так и сказал, честно ответил я. А теперь хочу быть тем, кто выбирает семью, а не работу. Первый день прошел как в сказке. Солнце, шезлонги, арбуз, брызги, смех. Мы с Ингой держались за руки, как в юности. На второй началось. Мы пошли на вечернюю прогулку по пляжу. Лера осталась с аниматором. Инга была в легком платье, босиком. Волосы пахли солью. Все было хорошо. Пока мы не прошли мимо пары, обнимающейся у воды. Она вдруг остановилась. Замерла. Лицо потемнело. «Все нормально?» — спросил я. «Да. Просто воспоминания». «Какие?» «Когда-то мы с тобой тоже так стояли. В Сочи. В твоей рубашке. Я смеялась, ты целовал плечо. Я кивнул. Я помню. А потом мы все потеряли. Все это. Зачем?» Я не знал, что ответить, потому что и сам не понимал. «Прости, Ска», — сказал я. Я тогда был глуп, работал как вол, ждал, что ты сама поймешь, как я тебя люблю. А ты ждала слов, а не дел. А я закрылась, перестала говорить, стала холодной, чтобы не обжечься. Мы молчали. «Я не хотела жить с соседом», — прошептала она. «Я хотела жить с тобой. Я тоже».
Тогда почему мы столько лет молчали? Наверное, потому что боялись. Что если начнем говорить, все рухнет. Инга села на песок. Я сел рядом. У нас почти не было ссор. Мы всегда старались не тревожить. А в итоге заглохли. Но теперь мы говорим. И больно. Потому что теперь по-настоящему. В ту ночь мы не спали. Лежали, держась за руки, перебирали все, что было хорошего, и все, что потеряли. Инга вдруг сказала: «Хм, думала об одном разговоре. Когда ты спросил, жалею ли я, что выбрала тебя. И тогда я ушла от ответа. Сейчас скажу. Нет, я не жалею. Даже в самые холодные дни. Потому что ты — мой дом». Я прижался к ней. А я жалею, что не сказал это первым, что потратил столько лет на молчание. Следующие дни стали другими. Не сказочными, честными. Мы обсуждали страхи, мечты, неудачи. Иногда спорили, иногда злились. Но каждый раз возвращались друг к другу. На 6-й день Лера уснула у нас между подушками. Мы смотрели в потолок. «Давай не будем терять это снова», — сказал я. «Не будем. Даже если снова станет скучно, тяжело, больно. Даже тогда». Она повернулась ко мне. «Мы ведь все еще любим?» Я кивнул. «Только теперь по-другому, глубже. И на этом пляже, где нас так больно ранило прошлое, мы нашли новое начало. Я записала нас на терапию». Эта фраза застала меня врасплох. Мы только вернулись из отпуска. Казалось, что все устаканилось. Спокойствие, рутина, утренние поцелуи и вечерние разговоры о делах. Я наливал кофе. Инга стояла, скрестив руки, будто готовилась к отказу. «Ты...» «Что?» — переспросил я. «Семейная терапия. Психолог. Не с психами, если что. Просто поговорить. Вместе». Я поставил кружку. «Ты думаешь, у нас все так плохо?» «Я думаю, что мы хотим, чтобы стало лучше. А это значит копнуть. Глубже, чем мы привыкли». Я молчал. «Понимаешь?» — продолжила она. «Мы стали бояться ссориться. Мы выбираем мир любой ценой, даже если эта цена — тишина и накопившаяся обида». Я уселся, поставил локти на стол. «Я не против. Просто страшно. Что, если я услышу то, чего не смогу забыть? А если не услышим, оно будет гнить внутри. Лучше дам наружу». Мы пошли на прием в субботу. В маленький кабинет с серыми креслами, настольным фонарем и запахом мяты. Нас встретила женщина лет 40, в очках, без улыбки, но не холодная. «Меня зовут Анна. Говорить будем честно. Если кто-то хочет уйти, встает и уходит. Если остается, будет непросто, но по-настоящему. Договорились?» Мы кивнули. Она посмотрела на нас по очереди. «Кто начнет?» Инга заговорила первой. «Мы заново сближаемся. После долгого отчуждения. Пытаемся вспомнить, как любить. Но мне все время кажется, что я держу себя. Что если я сорвусь, если скажу, что злилась, обижалась, скучала почему-то, чего не получила, я разрушу все». Анна кивнула. «А что именно ты не получила?» Инга сжала руки. «Поддержку. Признание. Когда я плакала ночью, он спал. Когда я боялась, что Лера не дышит, он говорил: «Все нормально». Когда мне было одиноко, он злился, что я не улыбаюсь. Я почувствовал, как внутри все сжимается. Ты не говорила. Я пыталась, а потом перестала, потому что чувствовала, ты не хочешь слышать. Анна посмотрела на меня.
Что ты чувствуешь сейчас? Что я пропустил годы, что был рядом, но не с ней, что делал как лучше, а оказалось хуже. Почему ты не спрашивал, что ей нужно? Потому что думал, если все функционирует, значит работает. Она ухаживает за Лерой, я зарабатываю. Все стабильно. А любовь? Я думал, она есть. Просто устала. Просто ушла на фон. Я не знал, что фон — это почти тьма. Второй сеанс был жестче. Инга вдруг сказала: «Иногда мне казалось, что я люблю не тебя, а твою идею, твою стабильность, твою порядочность. А ты сам будто за ней спрятался. Это ранило. А тебе не казалось, что ты любишь быть нужной, но не настоящей? Как будто все время носишь маску «я справлюсь» и не даешь мне помочь». Она посмотрела на меня, и я увидел боль. Но не обиду, узнавание. Да, потому что, когда я срывалась, ты молчал. А мне было стыдно. Анна вмешалась. У вас обоих привычка быть сильными. Но семья — это когда можно быть слабыми. Иначе это не семья, а военное положение. Третий сеанс был освобождающим. Инга впервые вслух сказала: «Я хотела развестись. Год назад. Я даже документы смотрела». Я вздрогнул. «Почему не сказала?» «Потому что ты в тот вечер принес домой конфеты. Первый раз за месяц. Просто так. И я подумала, может, еще есть шанс». Я сидел молча. Потом прошептал: «Спасибо, что не ушла». Она сжала мою руку. «Спасибо, что остался. После этих сеансов мы стали говорить. Настоящее. Мне страшно, когда ты уходишь, не сказав, где», — призналась Инга. «А мне тяжело, когда ты молчишь сутками», — ответил я. Мы начали просить, не требовать, говорить: «Мне нужно, чтобы ты был рядом», а не «ты никогда не помогаешь». На четвертом сеансе Анна сказала: «Вы не идеальны, и это прекрасно, но теперь вы умеете видеть друг друга. Не функции, а чувства. Это и есть взрослая любовь». Мы кивнули, а потом обнялись. Долго, без слов, без нужды быть понятыми до конца. Мы уже знали, мы есть, и этого достаточно, чтобы строить заново. Это случилось во вторник. Самый обычный день, серый, как канцелярский коврик в моем офисе. Я пришел, как всегда. 8:57. Налил кофе, открыл почту. Через 15 минут зазвонил внутренний телефон. «Можешь зайти», — коротко сказал директор. Я почувствовал в животе холод. В кабинете было тихо. Он не поднимал глаз. Только сунул мне папку. «Оптимизация. Твой отдел под слияние. Спасибо за работу». «Это шутка». Он посмотрел на меня, как врач, сообщающий диагноз. «Не держи зла. Ты хороший специалист. Просто цифры». Я вышел. Воздух стал густым. Сердце билось быстро. 20 лет в компании. Без скандалов, без больничных. Всегда вовремя. Всегда с отчетом. Всегда на своем месте. А теперь просто нет места. Я сел в машину. Не поехал домой. Просто сидел. Инга. Лера. Кредит за машину. Школа. Коммуналка. Как я скажу? Когда все началось между нами, второе дыхание, терапия, отпуск, я чувствовал себя нужным, мужем, партнером. А теперь ничто. Я вернулся домой вечером. Инга жарила курицу. Лера делала поделки. «Как день?» — спросила она. «Обычно», — выдавил я. Я солгал и почувствовал, как маленький трещащий камень сорвался внутрь.
где-то между сердцем и горлом. 2 дня я искал работу. Молчал, отвечал на резюме, рассылал письма. Ни одного ответа. Ночами лежал, глядя в потолок. Инга дышала рядом. Ровно. Она ничего не подозревала. «Устал?» — спросила она однажды утром. «Да, много задач. Ты стал тише. Просто думаю». Она поцеловала в висок. «Если что-то не так, скажи. Я рядом». Я хотел сказать. Но стыд был громче. На 4-й день Лера подошла ко мне. «Пап, ты теперь всегда дома». Я вздрогнул. «Почему спрашиваешь? Ты же не уходишь с утра. И в костюме не ходишь. Только в футболке. Ты что, в отпуске?» Инга стояла в дверях. Услышала. Смотрела на меня. В ожидании. «Расскажи», — сказала она тихо. Мы сели. Лера ушла в комнату. Я собрался. Меня уволили. Во вторник. Без предупреждения. Инга молчала. Я боялся сказать. Ты столько борешься за нас, а я без работы. Без смысла. Она взяла мою руку. Ты не без смысла. Ты человек, муж, отец. Человек может упасть. И мы не обрушимся, если ты упал. Я заплакал. Слезы, которые держал все это время. Слезы, которые всегда считал стыдными. «Я постараюсь найти что-то», — прошептал я. «Любую работу. А я рядом. И мы справимся. Вместе». В тот вечер мы ели в тишине. Не из-за обиды, а из-за близости. На следующий день я пошел на собеседование. Не престижно, не по специальности. Но это было движение. А вечером еще одно. И еще. Инга готовила мне рубашки. Проверяла резюме. И каждый раз, когда я возвращался, она встречала как героя. Главное, ты не сдался. Я понял. Любовь — это не цветы и клятвы. Это когда тебя держат, когда ты сам едва держишься. Через 2 недели мне предложили контракт, меньше зарплата, но стабильность и возможность вырасти. «Беру», — сказал я. «Гордюсь тобой», — ответила Инга. В ту ночь мы лежали вместе. Тихо, уставшие. Никогда не думал, что буду слабым рядом с тобой. И что ты не отвернешься, — прошептал я. А я всегда знала, что ты силен. Но теперь знаю, что ты еще и настоящий. И в эту ночь мы оба впервые за долгое время уснули без страха. Ее звали Ольга. В прошлом лучшая подруга Инги. Они вместе учились, вместе гуляли, делились тайнами и даже однажды вместе уехали в Сочи на недельку, о которой потом вспоминали с восторгом и смешками. Но после нашей свадьбы их связь оборвалась. «Почему вы перестали общаться?» — как-то спросил я. «Не помню. Просто разошлись. Она была другой, более свободной. А я вся в семье. Нам стало не по пути». Прошло много лет, и вдруг Инге пришло сообщение. «Привет. Не верится, сколько лет прошло. Я в твоем городе. Хочу увидеть тебя. Очень». Инга показала мне экран. «Думаешь, стоит встретиться?» Я пожал плечами. «Это тебе решать. Хочешь? Иди. Только будь осторожна». «В смысле?» «Иногда прошлое возвращается не чтобы нас обнять, а чтобы проверить, устояли ли мы». Она задумалась. «Я схожу. Просто поболтаем». Ольга была такой же, как на фото, с легкой небрежностью в одежде, с яркой помадой и хрипотцой в голосе.
Я увидел ее, когда забирал Ингу после встречи. «Ну что, поговорили?» — спросил я в машине. Инга улыбалась. О, это было как всплеск. Столько воспоминаний. Она, конечно, не изменилась. Все такая же. Дерзкая, живая, немного сумбурная, но очень настоящая. Она замужем? Да брось. 2 раза была. Сейчас живет одна. Работает в маркетинге. Путешествует. Фотки из Парижа, Бали, Мексики. Я почувствовал тревогу. Не ревность, а опасение. А ты? Что? Я. Не было ощущения, что ты скучаешь по такой жизни? Инга вздохнула. Была. Но не потому, что мне плохо здесь, а потому что с ней все всегда казалось ярче. Ольга начала появляться в нашей жизни чаще. То зовет Ингу в кафе, то в галерею, то на девичник. Сначала я не возражал. Но потом заметил, Инга стала меняться. Больше макияжа, новые платья, музыка в наушниках, которые она раньше не слушала. И главное — отдаленность. Раньше мы обсуждали все. А теперь? Как дела? Нормально. С Ольгой встречалась. И? Да так, болтали. Чего спрашиваешь? Однажды я пришел с работы раньше и услышал, как Инга по телефону говорила. Нет, ну он не злой. Просто всегда все правильно. Как будто по инструкции живет, понимаешь, да? Я замер за дверью. Нет, не устала. Но иногда хочется не думать, что будет дальше. Просто быть. Я тихо вышел. Вечером мы сидели на диване. «Ты счастлива?» — спросил я вдруг. Инга удивилась. «Почему спрашиваешь?» «Ты изменилась. И я не понимаю, это хорошо или плохо. Я просто вспомнила, что я не только жена и мать, что я женщина, и мне приятно ощущать себя снова живой. А я делаю тебя мертвой? Нет. Просто рядом с тобой я слишком часто забывала, что могу быть разной. Я не знал, как на это реагировать. Я не хотел быть тюрьмой, но и не хотел быть невидимкой. Через пару дней она уехала с Ольгой на уикенд девочек просто за город, в домик. Я остался с Лерой, мы пекли блины, рисовали, смотрели мультфильмы, а ночью я лежал и смотрел в потолок. Что, если она больше не вернется такая, как была? Когда она вернулась, я почувствовал отстраненность. Она обняла Леру. Меня поцелуем в щеку. Я задал вопрос прямо. «Ты все еще со мной?» Она села на диван. Долго молчала. Я не уходила. Но я, правда, на распутье. Ольга показала мне, что можно жить по-другому. И я не знаю, что из этого настоящее. Я сжал кулаки. Я не прошу отказаться от себя ради меня. Я прошу понять, кем ты хочешь быть. Со мной или без меня? Инга посмотрела на меня. Я хочу быть собой. И с тобой. Но ты должен полюбить и ту, которой я стала. Я молчал, потому что не знал, смогу ли. Нам нужно поговорить. Эти слова она сказала утром, не глядя в глаза. Просто сидела на краю кровати, скрестив руки, как будто держала себя от падения. Я сел рядом. Уже знал. Будет что-то важное. И тяжелое. «Я сделала то, о чем ты, возможно, не простишь», — начала она. Я сжал руки. Внутри все похолодело. «Я не изменяла тебе. Нет. Но...» Она замолчала. «Но?» А когда мы отдалились, когда я уже не верила, что ты вернешься в этот брак по-настоящему, я начала переписку. Я молчал. С кем? С одним старым знакомым.
Из тех, кто однажды дал мне понять, что я еще интересна, что кто-то может смотреть на меня с восхищением и говорить слова, которые ты давно не говорил. Вы виделись? Нет, только переписка. Без фото, без пошлости. Просто я писала, как мне одиноко. А он, как я достойна большего. Я знала, что это ловушка, но не могла остановиться. Я встал. Сердце стучало, как удар молота по стеклу. Сколько это продолжалось? Несколько месяцев. До отпуска. Потом я сама все удалила. Заблокировала. Я поняла, что люблю тебя. Что это все было от боли, не от желания уйти. Я стоял молча. Удар, как нож. Боль. Тупая, вязкая, даже не гнев, а предательство души. Почему сейчас? Потому что ты сказал, полюби ту, которой я стала. А я не хочу, чтобы ты любил ложь. Хочу, чтобы ты знал всю. А если я не выдержу, значит, так тому и быть. Но я устала носить маску. Мы прошли ад, и я хочу выйти из него настоящий, даже если это будет конец. Мы молчали долго. Я чувствовал, как внутри все трещит. Сколько раз я держался за идею, что мы идеальны, хотя знал, что нет. Ты знаешь, что я тоже был на грани. Инга подняла голову. Когда мы начали терапию, и ты сказала, что хотела развода, я пошел в бар. Один. Выпил. И почти поехал к одной девушке из офиса. Она давно смотрела на меня. Ты была далеко. Я чувствовал себя ничтожным. Ты... Я не поехал, но был в 2 сантиметрах. Потому что хотел, чтобы кто-то просто сказал: «Ты нужен? Я этого не слышал от тебя годами». Она всхлипнула. «Значит, мы оба стояли у края?» «Да. И оба не шагнули. Потому что все-таки хотели вернуться. В тот день мы не кричали, не обвиняли, не бросали посуду. Просто сидели на полу спальни, как 2 измотанных странника, которые прошли бурю и, наконец, увидели берег. «Что теперь?» — спросила она. «Теперь мы говорим. Все. Без фильтров, без страха. Или у нас нет шансов?» Она кивнула. «Я хочу снова строить. Без вранья, без уклонов. Просто строить. А я хочу научиться быть не только опорой, но и человеком, который умеет слушать и прощать». Мы смотрели друг на друга. Не как раньше, с упреками, а как те, кто видят друг друга голыми в эмоциональном смысле. И не убегают. Вечером я обнял ее. Впервые за долгое время не машинально, а с полным присутствием. «Я не идеален», — прошептал я. «И я тоже. Но я твоя. И ты мой, если мы выберем быть такими». Ночью она уснула на моем плече, а я долго смотрел в потолок. В голове крутилась мысль. Любовь — это никогда тебе не больно. Любовь — это когда боль есть, но вы вместе ее несете, не убегая, не предавая, а принимая. И я понял, мы выстояли. Не потому, что все идеально, а потому, что впервые были по-настоящему честны. «Папа, а вы с мамой снова поссорились?» Этот вопрос прозвучал неожиданно. Лера вошла в кухню в пижаме с плюшевым зайцем в руках. Было утро воскресенья, и мы с Ингой молча пили чай. Не ругались, просто думали. «Почему ты так решила?» — осторожно спросил я. «Вы снова тихие, как зимой. Я тогда думала, что вы разведетесь». Мой чай застыл в горле. Инга опустила глаза. «Лерочка, нет», — сказала она. «Мы не поссорились. Мы просто учимся заново быть вместе. Это непросто.
но мы стараемся». Лера подошла, села рядом. «А можно и мне что-нибудь сказать?» Я кивнул. «Конечно. Я все вижу. Я не маленькая. Когда ты, папа, стал часто дома, я радовалась. А потом ты снова стал грустный. А мама красивая, но тихая. Я думала, что если стану очень-очень хорошей, вы снова станете счастливыми. Я почувствовал, как что-то внутри ломается. Ребенок не должен чувствовать ответственность за отношения родителей. Но она чувствовала. «Прости нас, зайка», — прошептала Инга. «Мы правда хотим быть лучше. Ради тебя, ради нас». Лера обняла нас обоих. Маленькие ручки, большое сердце. В тот же день мы решили поехать всей семьей в парк. Без телефонов, без планов. Просто быть. Инга принесла старую пленку с фотоаппаратом. Мы щелкали кадры, смеялись, ели мороженое. Лера прыгала по лужам, а я ловил момент. Впервые за долгое время мы были просто вместе. Вечером Инга предложила идею. «А давай начнем с нуля». «В смысле?» «Как будто мы познакомились заново. Назначим друг другу свидание. Расскажем, кто мы теперь». «Не кем были, а кем стали». Я усмехнулся. «Первая встреча в 36 лет?» «Именно. Новая версия нас». Я согласился. Через 3 дня я ждал ее у кафе, в костюме с цветами. Волновался, как мальчишка. Она пришла. В белом пальто, с легкой улыбкой. Как тогда, в юности. «Добрый вечер», — сказала она, протягивая руку. «Я Инга. Люблю кофе, честность и запах старых книг. А я Артем. Люблю свою дочь, немного боюсь ошибок и только учусь быть хорошим мужем». Мы смеялись. Говорили. Без старых обид, без претензий. Только настоящее. После свидания мы гуляли по набережной. Она остановилась и сказала: «Спасибо, что дал мне шанс рассказать правду, а не ушел. А ты, что не бросила, когда могла. Потому что в тебе всегда было что-то, за что я держалась, даже когда все остальное рушилось». Я кивнул. «А в тебе сила. Ты не просто пережила меня. Ты боролась за нас, даже когда я этого не видел». На следующий день я повез Леру в школу. В машине она вдруг сказала: «Пап, а если вы начнете все сначала? Я буду как бы ваша дочка по новой». Я улыбнулся. «Ты всегда будешь нашей первой дочкой, самой настоящей. Тогда можно я буду вам помогать, чтобы не забывали, как это — любить?» Я сжал ее ладошку. «Конечно, ты наша лучшая напоминалка». В тот вечер мы всей семьей устроили маленький праздник. Сами пекли пиццу, рисовали плакаты «Новая семья» и даже написали друг другу письма. Мое Инге начиналось со слов: «Ты — мой шанс. Не вернуть прошлое, а построить лучшее будущее». А ее письмо мне: «Ты не герой. Ты — человек. И именно за это я люблю тебя еще больше». Когда Лера уснула, мы сидели в тишине. Я взял ее за руку. «Ты заметила?» — спросил я. «Что?» «Мы снова говорим». Инга кивнула. В ее глазах блестели слезы. Но теперь от теплой боли, от исцеления. Весна. Мы снова начали дышать как семья. Наши разговоры стали теплее, прикосновения быстом не случайными, а осознанными. Мы смотрели друг на друга не сквозь годы, а сквозь принятие. Казалось, мы выстояли. И вдруг, как всегда бывает в жизни, пришло новое испытание. Это был обычный вторник. Я только заехал домой, когда Инга подбежала ко мне с телефоном. «Лера, у нее температура под 40. Она говорит, что болит в боку. Очень сильно». Я сразу понял, это не простуда. Мы поехали в приемное.
Быстрое оформление. Больничный свет. Тревожные взгляды медсестер. После анализов и УЗИ врач сказал: подозрение на острый аппендицит. Срочно в операционную. Мир сжался до одного слова. Операция. Инга держалась из последних сил. «Ты будешь с ней?» — спросила она. До конца. Мы сидели в коридоре. Часы тянулись бесконечно. Потом хирург в маске. Все прошло хорошо. Удалили вовремя. Сейчас она в реанимации под наблюдением. Мы расплакались. Вместе. Без стыда. Без стеснения. 3 дня в больнице. Бессонные ночи. Лера слабая, но улыбающаяся. «Пап, а ты меня не бросишь, если я буду лежать тут долго?» «Никогда. Я здесь. С тобой. Всегда». Инга гладила ей лоб. Пела песенку из детства. Мы сидели с 2 сторон кровати, словно стены, которые больше не рухнут. Когда Леру выписали, дома все казалось другим. Воздух чище. Молчание добрее. Инга подошла ко мне вечером. Я поняла одну вещь. В самые страшные минуты ты рядом. Без слов. Просто рядом. И это сильнее любых признаний. Я улыбнулся. А я понял, что даже после всего я бы снова выбрал тебя. Даже если бы знал, через что пройдем. В пятницу я встал раньше. Купил цветы, испек блины и положил ей на подушку конверт. Внутри было письмо. «Мы прошли не один шторм, и, может, будут еще, но если ты согласна, я бы хотел каждый раз снова говорить тебе: «Доброе утро, моя жена». Она вышла в халате, с глазами полными слез. Я согласна. Снова и навсегда. Мы обнялись. Лера подошла с рисунком. Это вы. Держитесь за руки. А сзади большая радуга. Почему радуга? Потому что она всегда после дождя. И у нас теперь тоже. Мы стояли втроем. Семья. Не идеальная, но настоящая. И я понял. Счастье — это не никогда не ссориться. Счастье — это всегда находить путь назад друг к другу.